И что в мире все связано друг с дружкой. Я вам докажу, научно докажу. Недавно, в неделе, прочитал я факт. Любопытнейший факт. В Америке, в Африке, не помню где, неважно, были джунгли. Растительность, всяческая жизнь. И жила там мушка, маленькая вроде, безобидная мушка, ну, жужжить. Правда, надо сказать, кусала. Кусала она людей и зверье. И надумали люди ее извести. Посыпали они, как, ну, джунгли, ДТТ и какой другой дряни, не помню. И пропала мушка. Не исчезла мушка. И нету мушки. И что же вы думаете? Страшная вещь. Пропала мушка. Пропали птички, которые ей питались. Пропали птички, появились жучки и тараканы, которые всю зелень сожрали. Пропала зелень, пропали косули, антилопы. Голод. Пропали тигры, львы. Захерели джунгли, суховей, ветры, пустыня. И все это из-за маленькой мухи. К чему я это говорю? Тут другая цепочка имеется. Вот вы мне скажите, от чего в мире существует прогресс? Работают фабрики, заводы, делают все новое, от того, что им наука помогает. А почему им наука помогает? От того, что ученые по ночам не спят, мысли кидают, идеи. А почему они идеи кидают? Да потому что я им по ночам спать не даю. Пою. А почему я пою? Да потому что я пью. И не могу, и буду пить. Так вот скажи мне, друг мой, имею ли я право, учитывая все это, хоть один день не пить? Никакого. Не имею. История мне этого не простит. Мыло.